Собираемся на охоту. Вилю еще у нас не замерз. Снег есть, льда толком нет еще. Поедем на дальнее зимовье, там поохотимся. Посмотрим, что как там. Пособолим, пошаримся. Ну, все, поехали. Вот приток Сылоги перегородить. Федеральная трасса. Все, блядь, все перекопали, забор поставили, все обломили. Сейчас зайдем на пристань, туда возьмем, да пойдем на Вилюй. Вот Вилюй туда. И по Вилюй пойдем в Верховье на Гренаду. Ну маленько за береги уже пошли, но еще пока нормально. Недельку продержится, наверное. Ну все, с Богом. Видишь, пидора, кто-то был. И не один день. Ну да. Вот добрались до зимовья. Сидели в зимовье, тут кушали. Снимаешь, что ли? Но слышим, собака лает, он где-то далеко, блин. Сучка, блядь. Сейчас придется Альфа шуровать туда. Не зря я ее Альфой назвал. Пашет, блядь. Ночь она пашет, дура, блядь. Пришла бы уже, пожрала, да спала. Вот только пригрелись тут. Собакам варим. Что-то где-то далековато, да? Ну? Пойдем. А сколько времени смотрел? Не, сейчас посмотрим. На улице минус 18 градусов. Ночью дало. Идем по тайге ночью на лай. Что, замолчала, да? Ну, она где-то там. Да. Ну давай маленько метров 50 зайдем. Да. Ночью по таких это с фонариками не очень шарохаться. Сейчас на ногу увидишь. Ага. Не говори.
Стой, блядь. Сейчас. Опа, а дальше нету, тут дырок нет. Новый ошейник. Садиться надо на нее, сами держать. Давай тогда сюда ее тащи. Ты молодец. О! Садись, ага, все, держись. Угу. Так, где-то я держу. Да, Сад. Сюда, сиди. Бедная собака, заеба. И забыла ты, блядь. Под носом, да? Да пиздец вообще. И ночью, видишь, темный какой-то, да? Но. Сейчас вот. Ночной соболь. Что ты, сука? Это планка бегает, ёбаный. Сиди. Все, убирает. Да пускай. Ремень только можно забери. Вот у нас утро такое. Ночью подморозило, все инеем покрылось. Такая красота. Вот сели тут позавтракать, а собаки у нас там уже лают. Даже покушать не дают. Нормально. И ночью. И ночью спать не дают. Где ночной-то? Ну, покажи ночного. Час ночи, да? Но. Вот соболишечка такой. Нормальный. Не рыжий. Короче, цвет как у Путина, воротник. Да, отделка у него на этом, на охотничьем костюме. Я сам обалдел. Я думал, он там баргузиновым делают, а он ни хрена в якутском соболике ходит. Сейчас еще на Путину на воротник настроим побольше. И сообщим. Вова, купи, жрать нечего. Не забудь. Вон сидит. Маленький болели. Да, свежий след прям через ручей переходил. А? Вообще от борзена. Я на земле страшно.
Молодцы, молодцы. Давай. Оттуда надо ловить и держать. Ты полови. А, держи. Своего-то привязали. Молодец. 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 Давай. Ну, у меня на камеру. Всё, сиди. Молодец. Ну-ка. Сиди. Дай с той стороны, когда будет держаться в цепочке, а потом- Тихо! Молодец, все равно давай, Смотри, смотри. Короче, я за собакой смотрю. А я вижу. Он смотрит.